Всем доброго дня. Сегодня у меня предстоит замена трещотки на моєму велосипеде. Колесо уже снял. Вот. Чого меняю? Проблема такова. При нагрузке когда хочешь поехать проскакує цепь. Не холостий ход, як буває, а проскакує і дуже тяжело їхати на високих передачах, тому що це не працює так, як надо. В чому була причина? Если обратить внимание, то найменша зв'язка і перед нею те, що наконечники аж острые, можна палець проколоть, значит иголка. должны быть вот такие заторцованные такие ценовая трещотка полностью шата в ней нема вот в моей он даже шат видно четкий то есть подшипники уже ушатанные конкретно вот ну а так как велосипед необходим пришлось короче купить трещоточку вот такую вот на 7 звездочек в магазине сейчас поменяю побачим все что с этого получится для снятия трещотки вот я использую вот такие вот ключик Специально оставляю сюда в пазики вот и потом вот таким вот накидным все таки маленький Таким вот накидным просто откручиваю, приложив небольшие усилия, так сказать. Дальше можно и руками. Надо протереть это все дело. Все, кстати, трещотку я недавно прибрал старую. Потому что перед тем, как начала прокручиваться цеп, появился холостый ход вообще. Далее в холостую крутилась. Тут в середине собачки позалипали. Пришлось их смазать, короче, перебрать все. Подшипнички тоже все перебралось, и смазалось на мало. Ну, в итоге все-таки пришлось менять. Да, подшипник пол... Ну, разбитый механизм уже полностью. Шаг страшный. Все. убираем старую. И старую ставим... новую сейчас. Сейчас протру только. Так, трещоточку поставлю. Закручивается аналогично. Вот старую. старую выкидывать не буду. Тоже было оригинальное шимано уже не да ничего время велосипеда уже 13 руки очищающие вот эти звездочки Бо цепку солидолом смазываю, она выпала грязюки уже. Ну что, итак, так, дорогие мои друзья, поставил я трещотку вот, на 7 звездочек. Обрадовался, думаю, сейчас сяду, поеду, сил ехать, отцепка не проскакаю, а приезди. Вот, начала смыкаться, как тут, дергаться, вибрация, идет, в общем, на педали, на раму велосипеда. Я давай приглядываться, думаю, в чем дело. Оказывается, цепка стояла стара. Вот. И за счет ее износа, так как трещотка уже новая поставилась, а цепку я одел стару, думал, все будет нормально. Начал соскакивать зубьев. ну, из-за износа. Пришлось купить еще цепочку. Так что хотел дать такие дельные совет. Если будете менять трещотку, то дивитесь тоже и цепку сразу. По идеи Потому что может быть такая беда. И цепки дело в том, что сейчас продаются в основном вот такие вот с замком. И по размеру мне не удалось подобрать. У меня было 110 звеньев, а новая цепочка на 114 звеньев. Четыре звена пришлось выдавливать и соединять. Ну, в общем, все сделалось. Теперь працюю, как часики. Все, всем удачи в ремонте.